Во втором сезоне «Кибердеревни» события разворачиваются спустя год после финала первой части. Голограмма Галя вселилась в тело всемогущего Барагозина и стала сильнее, чем когда-либо. Николай оказывается запертым в космической тюрьме, а вместе с ним верный друг Рабогозин. Им предстоит бросить вызов могущественной Гале, выпутаться из смертельной опасной ситуации и разгребать последствия собственных ошибок. Новый сезон сочетает в себе комедию и научную фантастику, а зрители ждут неожиданные повороты и фирменный юмор. Премьера состоится 18 октября в онлайн-кинотеатре «Кинопоиск». Подпишитесь на канал, чтобы не пропустить обзоры новых сериалов.